У ТВ. мене звати Анастасія Марченко. Вітаю вас. Пожежа на нафтобазі під Києвом застала людей з Ненацька. У міст шкідливих речовин у повітрі в столиці та навколо неї перевищує допустимі норми. Як правильно поводитися та як захистити себе? Розпитаємо еколога в нас в гостях. Володимир Борейко, директор Київського еколого-культурного центру. Я вас вітаю, пане Володимире. Здравствуйте. Власне, у причинах пожежі ми з вами розбиратися не будемо, тому що це не ваша парафія. Ні, це а... наша парафія, якраз хотів би об этом сказати. Ви хотіли б говорити про причини. Давайте поговоримо. Причина в тому, що в Україні вже закрити все проверки государства державних служб, контролюючих державних служб, господарщиков суб'єктів. Ні санітарні, ні екологічні, ні пожежні, ні будівельні, ні інші служби не перевіряють господарників. Поэтому они совершенно плюют на технику безопасности и на экологические требования. По сути, у Украины грубо нарушены права человека на окружающую экологическую среду. Вот. И это является главной причиной, то, что горел лес в Чернобыле, то, что отравились люди под Бортничами, то, что вот сейчас пожарно, дарницы пылает, лес горит, то, что горит нефтебаза в районе Василькова. Добрый, чья тогда конкретно це ответственность? Лоббировал закон господин Яценюк, принимали депутаты, подписал гарант Конституции. Гарант Конституции не должен был подписывать антиконституционные законы. И вина также Конституционного суда Украины, который не скосовал данный закон. Мы, экологи, выступаем против и данного закона и требуем проведения парламентского расследования. Кто додумался до таких мер, что закрыть в Украине все проверки? Может какие-то аналогичные ситуации В странах мира, таких ситуаций не Ни, В Украине, если что-то як, такое случилось, может быть, где-то еще что-то да. случилось. пожар Чернобыля случился именно потому, что экологическая служба не проверила состояние пожара пожаропредупредительных полос в лесах, они заросли. И никто не выгонял людей на 26 апреля, которые там жарили шашлыки. Угу. И в будущем не выключено, что будет повторение. Если у нас этот закон этот закон прекращает свои действия 1 июля этого года если не будет принят очередной закон этот закон уже принято было второй раз то есть угу. продлевает на каждые полгода доброе Насколько сейчас эта ситуациякуумаму на тпр критична? для киева когда мэр заявляет что здесь превышение в 3 в 6 раз это фейк мне очень тяжело и трудно комментировать безграмотныеления заявления а а, на чьи он, ссылается? он ссылается? на данные СЭС. Но дело в том, что загрязнение у нас такое и было всегда. Угу. То есть СЭС тут ничего нового не нашла. Но мэру нужно знать, какое загрязнение на его улицах. Ну хотя бы. Яке? В 3-6 раз больше по оксидам серы. Угу. Вот я думаю, что по другим газам тоже. Это продукт сгорания бензина от наших многочисленных автомобилей. Просто не может быть так, чтобы дым с Василькова шел против ветра на Киев. Ветер дует на Васильков и дальше на Белую Церковь и Фастов, понимаете? Такое невозможно, что ветер шел против течения. Вернее, чтобы дым шел против течения. Так. Вот. А все существующее загрязнение, это наше родное киевское загрязнение. То есть в столице этот дым, который мы видели сегодня на экране, не потрапляет? Не потрапляет, да, не потрапляет. Это было бы против законов Ньютона и других великих людей. Угу. Доброе регионы в а Регионы, Прежде всего Васильков, а также Фастов и Белая Церковь, потому что в ну, Василькове понятно, там происходит пожар. Люди там живут, их, к сожалению, дело, к сожалению, не выселяют. Также огромное количество пожарных, которые в очередной раз подчеркиваю, бросили на тушение страшного пожара. Ну а о канцерогенах я буду говорить позже, без средств защиты. Я глядел, говорится, комментирую бесконечно все эти вещи. Я смотрю, что пожарные без противогазов и даже без обыкновенных повязок марлевых, понимаете, они дышат канцерогенно. Это люди уже наполовину инвалиды. Угу. И государство, я понимаю, им ничего возмещать не будет. Это когда министр МВД говорит, что мы рекомендуем якобы гражданам покинуть помещение, которое находится возле Возгорание это тоже чепуха, потому что нужно рекомендовать, нужно взять просто этих людей за руки, посадить машины, вывести в открытое поле, поставить палатки и хотя бы, чтобы они там пересидели 3-4 дня, когда закончится пожар. Угу. Плюс к этому рядом находится э, склад с боеприпасами. А если начнут рваться, тогда уже под бомбежкой будет поздно свист осколков, он уже сделает невозможным переселение людей, понимаете? Ну и совершенно вчера мне написали на нашу электронную почту, люди с Вастова оказываются в этом селе, где говорит, эпицент пожара, там, как ни в чем не бывало, продолжает действовать хлебо, хлебный цех. Так. То есть, мука, продукция, все. Uh -huh. подвергается воздействию загрязняющих веществ. А какие поставки из этого цеха по всей Украине? Ну, наверное, я не знаю, по всей или не по всей, но, по крайней мере, он действует. Это вообще нонсенс, понимаете, нонсенс. Uh -huh. То есть, это хлеб, который, на который оседают загрязняющие вещества он, как идет в продажу. Добро, никто а проверок-то не нету. Проверок-то нету. Но с про одной стороны, цех, проверок нету. Чиновники знают, а, с не стороны, а с другой, стороны, другой стороны, это наши чиновники. Они никогда не будут говорить правду. Когда вот журналисты берут интервью этих чиновников, я готов по каждому доказать, что он говорит вранье. Ну, вот, например, замминистра экологии говорил о том, что мы экологическую инспекцию направим после того, как. А зачем после того, как? Нужно сейчас посмотреть, какое загрязнение. Ведь до сих пор никто не сказал, во сколько превышение допустимых концентраций по тем или теми ингредиентам именно в фастове. Это что касается фастова. Потом, ну, чтобы зрители понимали, э, раскаленная температура нагревает сказать, воздух, и он утягивает вверх на, высок, на большую высоту э, все э, значит, так сказать, продукты распада и горения. Речевины, так. Да. Потом в атмосфере немножко происходит охлаждение, и эти речевые под действием ветра падают. Получается вот такая траектория, типа буква Г. Так вот они падают на фастов и на белую церковь. Какая mm -hmm. там ситуация? Вообще никто не отслеживает. сколько там превышение концентрации, никто не отслеживает. Что у нас э, происходит? Я это, вклинюся. А если будет тепло, если будет це... дождь? Это погибшая ситуация? Сейчас я расскажу mm -hmm. теперь, что у нас выпадает. Да, по химии. Значит, Прежде всего угарный газ. Это СО. Это страшнейший э, газ. Недавно называется угарный. Mm -hmm. То есть люди, которые им дышат, это страшнейший газ. Он действует сказать, на различные системы человека. Потом э, оксиды. Оксид э, азота и оксид серы. Их там по два, по три, по четыре компонента разных. Следующее это сажа. Это то, что черное такое. Вот, так Дым это сажа. Вот. А Потом, значит, ткать, тяжелые металлы в составе свинца, потому что там у нас горит бензин, а для повышения октанового значит, числа постоянно добавляют свинец. Тяжелый металл свинец – это очень вредное вещество. И самое главное, что там выпадает, получается в результате горения нефтепродуктов, это бенспирин. Так. Бенспирин – это такая дрянь, которая не разлагается вообще. Угу. Это канцероген, относящийся к первому классу опасности. Добрый, если цим цем что, какие наследки будут? Очень страшные наследки. И летальные так само? И летальные так само. Вот, но проблема еще в том, что если угарный газ, все эти оксиды, они идут в небо и там превращаются в кислотные дожди, о чем я говорю, угу, да? Угу. Эти кислотные дожди могут там где-то пролиться у нас, там или в Германии, или в Молдавии, вот. И пострадает, скажем, там, к примеру рассада, пострадают хвойные насаждения, памятники культуры могут пострадать. И потом эти кислоты постепенно разлагаются на составные части. То бенспирент, он не разлагается вообще. Он накапливается в почве, он идет грунтовой водой, он по цепочке Переходить із землі в овочі з овочі в птицю з птиці в чоловіка угу. вот, і віршить свою Ну, зрозуміло. Дело. Ви говорите про те, що можна було попередити цю ситуацію, якщо ми її вже маємо, і такі страшні наслідки можуть бути їх якось можна уникнути. Ну прежде всего я об этом говорив, но власти не хотят это це это Прежде всего, вивести людей. Почому то турчина в гористів ми будемо а, з радіуса 2 кілометрів, а не з десяти. А спросите господина Турчинова: а чем вы это аргументируете? Что именно с двух, а не с десяти. Вам что, не хватает денег и не хватает машин для того, чтобы вывести этих бедных людей? Да? Угу. Вот чем вы аргументируете? Вы даже не говорите, какая там доза. Доброе, эвакуация это заразумела. А вот еще до потрапляния в, а вот, в речки. А, а вот тут уже наука, или, как говорится, медицина бессильна. Угу. Вот тут уже все. Вот тут уже медицина бессильна. Поэтому... И наследки могут заявляться уже с годом, так? Да, они будут заявляться. Через сколько, ну, час? вы же знаете, что количество украинцев с каждым годом уменьшается, а раковые заболевания увеличиваются. Да вот как, такие идут как, графики, пересечения, да, противоположные друг другу. Почему? Потому что вот, происходят такие вещи. А такие вещи происходят из-за того, что государство не занимается своим главным полномочием, наведением, порядком и контролем. Угу. Понимаете? Доброе, давайте трошки разбавим э, нашу разговор. Есть возможность послушать, как классные пересечные люди ставятся до этой проблемы. Прошу. Як ну, ты сбережешь, воно оно же по всему этому распространилось. воздух же не не вловишь. а э, хмара была очень тяжелая. Ну а Чернобыль, что продукты мы не купляем, купляем, что воду не пьем, пьем. Ну я считаю, что вы налетаете через обстановку. То есть надо просто к этому как-то да. относиться лучше. Говорили, что ветер в другую сторону, поэтому мы гуляем нормально все. У нас загазованность в Киеве и так каждый день, поэтому приходится что делать. Ну, это были и кияны, и первая жінка Это была власне, местная, там, где это трапилася это трагедия. Не розуміють люди всей масштабы, масштабы этой в беды? Ну, если выступают уредовцы и рассказывают, что все под контролем, все нормально, и пускают фейки, э, люди, естественно, в определенной степени верят уредовцам. Угу. Вот специалистов, вот экологов которые говорят, ну, стараются говорить, по крайней мере. Я опять же говорю, что я не говорю все вещи, потому что у нас нет данных. Я могу, как специалист, как эколог, как человек, который хорошо знает химию, давать какие-то общие комментарии. Вот я и Пани Тимочка, вот как мы вдвоем это комментируем. Мы вдвоем комментируем чем-то эти вещи. И огромное количество специалистов, которые и не специалистов, я сказал бы урядовцев, да которые говорят, что все прекрасно. Ну, как и с Чернобылем, как и со всеми остальными. Ничего не меняется в этой стране, угу. ничего не меняется. А какие могут быть порады для людей? Власне, тех, кто радует, я читала, не выходят из дома, позачиняйте в окна. Ну, это невозможно, потому что люди работают. Ну, не будут они выходить из дома, как их выгонят с работы. Можно вы обмежите от прогулянки с детьми? Ну, с прогулянки с детьми тоже, потому что уже вот, как все эти газы, они же, понимаете, они же, как, мигрируют. Они уже, ну, жара тоже, как не открыть окна, да, они уже проникли. Первые два дня еще можно. Но uh -huh. когда это уже неделя длится, еще ж непонятно, когда а закончится. А может быть, можно домивку свою обеспечить каким-то чином? Как -то, Никак, не знаю, только, взять, их. только взять детей и уехать. Вот есть вещи, которые нужно говорить так, как они есть, да? Но самое с этих в да, столице... Да. Ну, а в столице, в столице, в столице я говорю, заходят. что в столице пока Петер не дует. Вот э, горело, горела, леса у нас, да, 28-29 апреля. Бог помогал Киеву, ветер шел южный. Uh -huh. То есть, сказать, на Киев не шло. А сейчас, наоборот, Северный. То есть, опять Киев спасает. А по прогнозам не может быть такого, что на столицу повеет? Ну, самое главное уже ж, практически, там, они, там, кажется, две-две или три цистерны остались. То есть, сказать, уже вот, самое главное, когда самое сильное было, оно уже ушло. Uh -huh. Вот, я думаю, что, если верить нашим МЦИшникам, а это ребята, в общем-то, практики, которые знают, что говорят, вот, то где-то они к а, воскресенью обещали уже потушить. Ну, и нисколько они обещали, там уже все выгорело уже как бы как -то все выгорело Ну потому еще. что ты обещал и до сегодня и до вчера, ну, ну власне, вот, как вчера, обещанки... как, вчера, вчера, вот, как, я так в общем-то основные комментаторы говорили, что об а, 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 воскресенье и аргумент был такой, что уже все выгорело. Угу. Не потушить, а все вигоріло, розумієте? Е, головний санітарний лікар говорить, що найбільша концентрація шкідливих речовин у повітрі із 6 до 8 ранку та з 16 до 18 години. Як він це пояснює? Зараз маємо змогу подивитися. Тому що вранці утворюється так званий смог, це природний е, е, фактор, і в повітрі знаходиться максимальна кількість смогу саме з 6 ранку до 8 ранку. Угу. Погоджуетесь? Ну, понимаете, собственно говоря, то, что он горит, это означает, что утром люди едут на машинах на работу. Ну, час пик. Да, а вечером едут, едут чем... с работы. Так. Вот. И когда вот как, меня вчера тоже спрашивали, а как так? Вот было, значит, вроде бы позавчера там в 3-6 раз превышение, а на следующий день там нет превышения то это, мол, меры Киева, меры, меры принятые. Я говорю, да извините, это меры погоды. Позавчера вчера ветра не было, а вчера был ветер. Вот ветер раздул, раздул, смог. Вот поэтому так. Но Киев тут ни при чем. Не надо смешивать грешное с праведным. Киев это как бы своя проблема, что загазованность сильная. Вот. А то, что делается там то это именно А там кількість шкідливих речовин у повітря в скільки раз перевищує А никто ж не норму. считает. Угу. Проверок же ж нету. Все ж прекрасно можна зараз кать вот так, от концеводу. Ніхто не вважає, ніхто не знає. Міні за экологии екології что ми направимо экоинспекцию після того, як все погорит. А зачем после того? Надо сейчас. Що робити людям, у яких є якісь хронічні хвороби? А, власне, там дыхательных шляхів, серцево-судинні хвороби, хвороби легенів легенев и т.д. Ну, Аллергия. Уезжать нужно всем. А если не mm -hmm. змоги поїхати, можливо, поехать, возможно есть ейкий Ні, универсальный тільки Нет универсальных, только одна рекомендация эвакуация, чтобы не дышать, не, не, не дышать вот этим так сказать, смесью страшных канцерогенных веществ. Вот. Ну и потом э, я же хочу также вернуться к тому, что он никуда не девается. Это со летит в небо, и там превратится в кислотные дожди и уйдет, на, скажем, на Польшу. А бенспирин там остается. Поэтому люди вернутся, и они будут есть картофель, они будут есть там томаты, они будут есть свои фрукты, э, свинину, ловить рыбу и пропитываться бенспирином. Давайте скажемо глядачам, наскільки зараз небезпечно їсти ягоди там в згороду, саме які розташовані на цій території, яка найбільш постраждала, або їсти якусь городину. Скажемо, що такого не можна робити. Ви як еколог? Ну так оно є що... Ну, понимаете, я могу сказать, что действительно из-за того, что огромный выброс вот таких концергенных веществ, и часть из них улетела в атмосферу, часть из них все-таки выпадет, причем не только в Василькове, а в больших, значит, сказать, радиусе большом, то это будет вредно. Но я не могу никаких мер предложить, потому что если бы я сказал, что помойте клубнику, это было бы неправильно, потому что mm -hmm. землю помыть нельзя. Мне кто-то говорил, ну давайте вот как, этот шар земли как бы загребем. Так что мы должны загребсти в пол Киевской области? Это тоже невозможно. То есть сказать, экологические последствия, это такие последствия, э, это как джин, который вылетит из бутылки. Вот нужно было эту бутылку держать закрытой. Понимаете, не держали ее закрытой, разрешили проверки, запретили проверки. Вот. А теперь джин вылетел из бутылки, и э, экологические последствия их невозможно обратно загнать бутылку. Поэтому mm -hmm. люди будут вынуждены, так же, как вот мы с вами живем в четвертой зоне да, радиоактивности, mm -hmm. четвертая зона, так вот мы будем жить теперь еще в зоне выпадения Активного значит, чітка в активной зоні упадіння бензмінспірена і других вещей нуслом не ми а жителі Василькова, Белой церкви, фастова. Дехто говорить в цей період потрібно випивати до трьох літрів води на день. Я не розумію цього взаємозв'язку. Можливо, ви поясните ну говорять о том, щоб пить воду да му бути активне виведення на чіткать то негативних веществ через поры, пить молоко. Вот. Ну, в принципе, это мертвому парке, потому что, ну да, ну сейчас пить, а потом как бензопирен выводить. Понимаете, для киевлян не страшно. Э -э, у нас нет загрязненности из-за Василькова, но э -э, многие имеют там свои участки в тех районах. Вот как вот им, что бросить эти участки, да, и угу. как его выводить? Там хоть пей воду, хоть водку пей, ничего, и хоть самогонку глуши, ничего не будет. Я зрозуміла. Ну на жаль, на жаль, така ситуація склалася. Будемо спостерігати за її розвитком надалі. Наразі ж мусимо завершувати. Я вам дякую за цю бесіду. Глядачам нагадую, в нас в студії був Володимир Бурейко, директор київського екологокультурного центру. Дякую, що з нами Залишайтеся. Побачимось.